господа. Ну вот и наступила зима, как вы видите. Первая неделя, как бы, ну сначала снег с дождем, и сейчас уже немножко суховатенький такой снежок выпадает. Непривычно холодно, сами понимаете. Через пару недель адаптируюсь, ну и как все тоже люди адаптируются, и будет более-менее нормально. А поначалу прохладно. Ну и чтобы было тепло и комфортно, нужно в теплом помещении сидеть. Ну, кто-то живет в многоэтажках, там центральное отопление. Я же живу в маленьком домике. Соответственно, нужно топить печку. Печку я разобрал, печки больше нет. Была раньше финская, вот такая, можете посмотреть сейчас на своих экранах. Поставил камин чугунный. Теплоотдача в разы больше. Печка давала, не знаю, в лучшем случае 3 киловатта, может, тепла. Надо было несколько часов кочегарить, чтобы она хоть как-то нагрелась. Ну а уже и ложиться спать надо, чтобы на работу в следующий день встать. Ну так вот, к чему это я? Чтобы разжечь камин, нужна бумага там или еще что-то такое. Ну, у меня, правда, есть запасы картона. От разных упаковок хватит там не на 1 год. Но у кого нет, приходится сжечь там бумагу различную. Бумагу тоже в наше время в капиталистическом мире сложненько достать. Газеты, скажете вы. Газеты тоже денег стоят. Не знаю, как там в России. Я живу в гребаной маленькой европейской стране, недружественной для России. Ну так получилось, вынужден здесь жить. Есть причины. Газета стоит в пределах еврика. И особо не натопишь евриками. Не нарастопишь, как говорится. Ну так вот. Это небольшое отступление. К чему я веду разговор? Были куплены вот такие кубики. Сейчас покажу поближе. Итак, вот в такой коробочке. Кому интересно, можете поставить на паузу и почитать. Производство Белоруссия. 128 кубиков здесь. Сейчас мы все померим, взвесим ради интереса. Потому что мне самому интересно. Сейчас я достану весы, рулетку и померяем. Итак, вскрываем коробочку. Где она тут у нас скрывается? Уже пальцы замерзли, хотя на улице 2 градуса тепла. Так, вот такие брикетики внутри. Сколько у нас тут? 1, 2, 3, 4 брикета. 4 упаковки, вернее. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 на 4. 32. 64. И всего 128 штук. Так, сори, что в камере яблочки, ну как есть. Выложил тут, иногда подбираю, еще падает с яблонь, на работу утром беру. Ну, короче, замерзли. Так, скроем один пакетик. Так, не хочет скрываться-то. Отломим один кусочек и проведем измерение ради интереса. Довольно твердо ломается-то. Ну, не совсем. Хотя вот с учетом того, что не доломилось. Ладно, попробуем сделать нормальный разлом.
Ну, тоже как-то. Вот этот вот более-менее. Вот. Так, уберем в сторону, чтобы не мешало. Так. Что у нас тут получается? У нас получается 3 сантиметра где-то на 22 миллиметра. 30 на 22. И по толщине у нас 1 сантиметр. Так, посмотрим, сколько это дело весит. Потому что мне интересно. Так, весы аптекарские. Включаем. 4,05. 4 грамма 5 сотых. Ну, с учетом того, что вот здесь такие заусенцы, будем считать, что 4 грамма. 4 грамма на 128 кубиков. Это у нас получается так. 428 на 4. Это у нас будет 56, 112, 512 грамм. Полная упаковка. Так, выключаем. Следующий тест. Я думаю, всем будет интересно, как он горит и сколько горит. Поэтому перенесемся немножко в другое место. Выглядит как прессованный картон. Вот знаете, там шкафы, тумбочки, где вот сзади прибита самая стеночка. Вот даже вот такой, видите, стандартный рисунок вот этого картона, который обычно в шкафах и тумбочках разных. То есть можно сказать, что та же технология, только чуть-чуть толще. Там вот эти самые картонки, сколько там, 4-5 миллиметров, а это вот толщиной 1 сантиметр. В принципе, как вариант, если у вас как бы бесхозные вот эти картонки от шкафов, можете там разламывать на кусочки, на маленькие, и использовать тоже в виде розжига. Стоимость этого комплекта, если кому интересно, что-то до 3 евро. Так что недорого. Так, вот тут у меня есть уличный такой мангал. Положим кубик и подожгем. Зажигалка даже замерзла, газовая. Бензиновую я свою не взял. Вот, загорелось. Так, я замеряю время, которое у нас есть на часах. Ну вот, почти минута уже прошла. Довольно неплохое пламя.
Я думаю, будет очень хорошо разжигаться камин. Ну, а принцип розжига очень простой. Ложите кубик в камин или там в мангал свой, в печку, куда угодно, там на те же угли там какие-нибудь. Поджигаете и аккуратно обкладываете теми же углями там в гриле в своем мангале. Либо в камине слегка дровами обкладываете, либо заранее делаете такой типа шалашик. И с учетом того, что вот пламя там в районе 5 сантиметров, чтобы пламя касалось вашего шалашика. И пусть все это дело разгорается. Не надо будет вам сувать там картонки, бумаги, различный мусор, который вы там скапливаете, например, перед отопительным сезоном, кто живет в частных домах, как у меня, я вот скапливал, гора лежит. А так вот, когда вот сожгу весь картон, то можно будет пользоваться вот такими кубиками, которые не занимают места. В чем еще плюсы таких кубиков? Вы едете куда-то на природу, там в поход тот же, на ту же рыбалку, охоту. Знаете, что надолго едете. Ну и, соответственно, планируете развести костер. Соответственно, тащить с собой бумагу для розжига, это, ну, согласитесь, неправильно. Плюс не всегда есть возможность заготовить что-то там для розжига. Там, ну, мох найти сухой, там, лучинки изготовить, потому что нет топора под рукой, либо хорошего ножа. Да, вот положили такие кубики, которые весят всего лишь 4 грамма в свой рюкзак, и можете смело двигаться на природу. Вы знаете, что у вас есть средства розжига. По идее, даже можно сделать мини-подставку из чего-нибудь там и положить вот это средство розжига и сверху консервную банку там с едой и разогреть. Но кто-то пользуется спиртовыми таблетками. Ну, не всегда есть возможность их купить. По крайней мере, у нас в Европе я не видел нигде в продаже. В России, понятное дело, страна, возможностей, все есть в продаже. Поэтому, уже много раз говорил в своих видео, люди, не стремитесь в Евросоюз. Тут все плохо. Здесь много чего нельзя купить, много что запрещено. Выбор очень невелик. Россия вроде как под санкциями, но все есть. Ну, что-то пламя стало поменьше. Ну, видимо, обгорел верхний слой. Сейчас как бы взялось это дело за нижние слои, но тем не менее все это горит. И уже на моих часах 4, почти 5 минут. Неплохо. Да, тепло дает, так что вот можно поставить консервную банку вот так на расстояние 5-7 сантиметров и разжечь. Даже можно руки погреть, если уж кому просто не втерпешь, там просто околели. Ну, конечно, это расточительно используют кубики для розжига, но тем не менее, когда уж совсем, как говорится, приперло, и у вас есть в запасе такие кубики, то почему нет? Можно разжечь и погреть руки. Например, у вас руки совсем замерзли, а они нужны там для чего-то там, что-то сделать такое необходимое, чего вы не можете, там замок открыть, там в машину войти, там или еще что-то достать, мелкое что-то сделать. Нужно погреть руки. Ну и вот, в принципе, как вариант, можете поджечь кубик и погреть руки. Вот. Ниже 5 сантиметров, в принципе, уже невозможно держать. Вот, уже 6 минут прошло. Молодцы белорусы, конечно. Батька у них просто человек.
хорошего качества товара все делают. Можно было ради интереса померить температуру. Мне есть чем померить, но ладно. Я думаю, все знают, какая температура пламени. Ветер тут пошел, и пламя как бы затушилось. Как вариант поставить заслоночку небольшую. Скользит железо. Второй кирпич положу и прижму. Ну что тут у нас интересно? Горит еще. Прошло почти 8 минут. В принципе, все. Сейчас попробую еще раз поджечь, потому что достаточно твердо еще внутри. Нет, не хочет гореть. Ну, что-то. Ну, можно сказать, что нет. В общем, 8 минут прогорел кубик. Неплохой вариант. За 8 минут, я думаю, любой мангал, там гриль или печка с камином разожгется. Так что рекомендую кубики. Выключаю таймер. На этом, господа, будем заканчивать наше видео. Ну что, господа, продолжение, как говорится, следует. Будет еще один тест таких же примерно кубиков, но в следующем видео. Сейчас я пойду немножко погреюсь, растоплю камин этими вот кубиками и, может быть, перекушу что-то и сниму следующее видео. Так что не пропустите видео, подписывайтесь, как говорится, ставьте лайки, можно и дизлайк поставить, как-то не обижусь. Все, всем пока.